Здравствуйте! Часто приходит в комментариях вопрос по вязанию юбок плиссе. Как рассчитать количество петель в зависимости от размера юбки для данной модели. Часто рекомендуют в зависимости от пряжи набрать количество петель спицами либо крючком, рекомендуемым производителем пряжи, который указывается на этикеточке пряжи, связать образец и на основании образца сделать расчет. Я предлагаю вариант наиболее простой. Значит, в зависимости от пряжи, когда вы определились с пряжей, соответственно, подобрали инструменты, которыми будете вязать. Это круговые спицы для вязания юбочки плиссе. Ну, для примера я взяла спицы 3 и крючок диаметром 4 миллиметра. То есть крючок на миллиметр больше беру. Далее я этим крючком буду набирать воздушные петли. Буду набирать цепочку из воздушных петель. Длина этой цепочки, длина цепочки будет соответствовать размеру бедер. Петельки набираю свободно. Потом через эти петельки я буду провязывать на спицу, набирать на спицу петли через воздушные петли. Провязав цепочку из воздушных петель, вы прикладываете к своим бедрам, если вы вяжете для себя юбочку, либо уже смотрите по размеру. Если вяжете для кого-то, смотрите обхват бедер, сколько сантиметров обхват бедер, и прикладываете к сантиметру нашу цепочку. Если не хватает, значит, довязываем до определенного размера. Если связали слишком длинную цепочку, соответственно, просто распускаем до нужного размера. Еще раз покажу. Значит, на рисуночке, но художник из меня не очень. Вот талия, вот бедра, да, ноги пошли, так называемые. Вот измеряем обхват бедер и, значит, цепочку примеряем по бедрам. Если цепочка обхватывает бедра, все, собственно говоря, вязание цепочки закончили. Далее берем спицы, которыми будем вязать, и набираем петельки на спицы. Вставляя спицу в петлю, захватываю ниточку и протягиваю. В следующую петельку вставляю спицу, захватываю ниточку и протягиваю. И так до конца нашей цепочки. И количество петель будет соответствовать нашему размеру. Здесь уже ошибиться просто невозможно. И так до конца цепочки. Но я дальше вязать не буду. Значит, необходимое для пояса количество петель набрано на круговые спицы. И далее вяжите по кругу. По кругу резинкой 1 к 1, 2 на 2. В общем, как хотите, чтобы выглядела резинка. Дальше, когда провяжете резинку, уже нужно выходить на основной рисунок плиссе. Так, показываю. Значит, резиночку провязали. Здесь нужно посчитать по количеству петель, сколько раппортов рисунка будет входить. Допустим, значит, у вас, ну, 120, допустим, петель набрано на спицу. То есть
на спице 120 петель. Раппорт рисунка 6 петель. 120 петель делите на 6, получаете 20. То есть по кругу у вас получается 20 раппортов. Если у вас количество петель, допустим, к примеру, 124, вы делите на 6, нацело не делится, то есть получается 20 и плюс 4 петли, то провяжите еще ряд и равномерно доберите еще 2 петли. Еще 2 петли. То есть для еще одного раппорта. То есть вам нужно к 124 петлям прибавить 2 петли. Это получится 126. 126. Теперь уже поделится нацело на 6. То есть получится 21 раппорт. Вот таким вот образом. И далее вяжете юбочку плиссе дальше. Значит, на нашем канале представлены 2 мастер-класса по вязанию юбочек плиссе. Это зимний вариант из шерстяной пряжи и летний вариант из хлопчатобумажной пряжи. Рисуночки немножко отличаются. То есть вот этот треугольничек вот такую форму имеет. А на зимнем варианте вот такую как бы обрезанную форму имеет. Количество петель в раппорте в том и другом варианте одинаковое. То есть принцип вязания похожий. Еще часто задаваемый вопрос, который мы встречаем в комментариях, это стоит ли подводить и нужно ли подводить подклад под юбку. Для летнего варианта, я думаю, не стоит, потому что это жаркий период времени года. А вот для зимнего варианта юбочки, да, я считаю, обязательно нужно подводить подклад. Во-первых, подклад дополнительно утепляет юбочку, а во-вторых, в состав нити входит шерсть. Либо это чистая шерсть, либо полушерсть. Вот. А шерсть, ну, она имеет свойство скатываться, поэтому подклад, да, нужно подводить под зимний вариант юбочки. Как подводить подклад, я думаю, вы легко найдете в Ютубе. Это раздел «Шьем сами». Ну, на основные вопросы я ответила. Творческих вам успехов и всего вам доброго.